Привет всем сумасшедшим отаку и анимешникам! С вами программа Чихару, и сегодня мы расскажем об аниме «Темный дворецкий» в переводе с английского Black Butler. Аниме сделано по одноименной манге Яны Табаса в 2008 году, а 1 июля 2010 года начался второй сезон. Кстати, по мотивам манги создается фильм, премьера которого запланирована на 2013 год. Хотя что-то я сомневаюсь, что премьера будет именно в этом году. Хотя это и же японцы, кто их знает. Ну да ладно, не об этом. Действие разворачивается в викторианской Англии. Главными героями является Сель Фантом Хайв. Его обязанности входят охрана Ее Величества, борьба с мафией. Постойте, Селе ведь всего 13 лет. Вы не находите это странным? Хотя в результате заключенной с демоном сделки, после которой он должен забрать его душу, Сель получает отличного дворецкого и охранника. Ну тогда все понятно. Себазни выполняет любую прихоть Селя и должен оберегать его от смерти, пока не выполнит условия своего контракта. Ну, а выполнил он это или нет, я вам не скажу, потому что это уже будет спойлером. Ладно, давайте я немного расскажу о главных героях. Конечно, главными героями являются Сель Фантом Хайв и Себастьян Михаэлис. Но в этом аниме есть еще некоторые герои, которые тоже, на мой взгляд, играют важную роль. Ну, во-первых, это Грель Сатклифф, ярко-красный жнец с бензопилой. Жнец — это бог смерти, который забирает жизни людей, записанных в списке жнецов. Он мне очень нравится. Вообще-то он сохнет по Себастьянчику. В общем, является Йоиным персонажем. Ну, а во-вторых, это Анжела, главный враг Селя и Себастьяна. Она пыталась очистить весь мир от скверны. Знаете, по-моему, это чересчур. Хотя бы один раз в жизни человек грешил, что он хочет очистить весь мир. Ну, как-то не бред ли? Хотя сама она всех убивала. Ну что ж, аниме, в общем, очень хорошее. Мне оно очень нравится. И давайте подведем итоги. Сюжет 9 из 10. Юмор 8 из 10. Ну, с юмором у них, в принципе, все нормально. Рисовка 7 из 10. И можно было бы лучше, потому что эта компания рисует очень хорошее аниме. Драматичность 9 из 10. Музыка очень хорошая и в тему 10 из 10. Ну что ж, теперь пришло время прощаться. Ставьте лайки, подписывайтесь на наши видео, нам будет очень приятно. Это была программа Чихару, и болтали в микрофон Рин Тян и Нарутян.